Отвечай. Договорились? Как тебя звать? Коля. А это кто сидит? Бабуля. Как ее звать, Коля? Ну, как бабулю звать? Александра? Угу. А вы скажи, откуда, из какого города? Челябинска? Молодец. Ну, расскажи, ты пыльцу бамбук пьешь? Да. Посмотри туда хоть раз, на Сашу, посмотри, на Александра. Вот. Тебе нравится бамбук пыльца? Да. А что больше тебе нравится, пыльца или бамбук? Пыльца и бамбук. Так, а почему ты пил ее? Ты болел, что ли, раньше? Чем болел, не знаешь? Кашля. Кашля, молодец. А сейчас не кашляешь? Вот. Ну и поскольку ты пьешь пыльцы бамбука? 3 штуки. 3 пыльцы, 3 бамбука? А что тебе больше нравится, пыльца или бамбук? Один бамбук и 3 пыльцы. Да какой ты умница, считать умеешь. 3 пыльцы, 1 бамбук. А ты пыльцу сосешь или глотаешь ее сразу? Сосу. Умница, ты все правильно делаешь. А бамбук как? Сколько лет? Глотаю. Правильно, молодец. А водички много пьешь? Да. Ну вот видишь, поэтому ты здоровый стал. Ты все шлаки себе и вытащил, Коленька. Ну а бабуля-то пьет у тебя пыльцу бамбук, скажи? Угу. А бабуля сколько пьет у нас пыльцы бамбука вместе с внуком? Тоже 2 штуки? 2 пыльцы меньше тебя пьет бабуля. Такая большая, меньше пьет. Здоровая стала, да? И сколько ты уже пьешь, годик или меньше? Не знаешь? Меньше. Ну, бабуль, Нет, выручай, год, ну-ка. год. Год пьет. Ну вот, хорошо. В данный момент Вот. перерыв у нас. Ты вот даже перерыв. Ты в садик ходишь? Все ясно. А дети в садике болеют у вас, да, Коль? Тоже не болеют? Они тоже пыльцу бамбук пьют? Ну, молодец. А откуда они пьют? Ну, Не ты, пьют наверное, они. кому-то рассказал, да? А? Ты кому-то рассказывал детям? Ты там расскажи детям, что ты не болеешь, потому что пьешь, тебя там снимают. Ты не тянись. Ну, смотри, какой ты красивый, покажись там, помаши ручкой. Ну, и что ты пожелаешь детям? Скажи таким маленьким, как ты. Пить пыльцу, чтобы быть здоровым? Да. Или... Ну, говори полностью. Я желаю... Я желаю, Что дальше желаешь? Чтоб Пить? все детки. Были? чтобы все детки здоровыми были. Молодец. Спасибо тебе. Спасибо, а ты Коль. нам дашь интервью? Да нет.